С этого года у регионов есть возможность на местах ввести компенсацию по взносам на капитальный ремонт. Она будет доступна для инвалидов и граждан старше 70 лет. В Якутии готовятся к принятию соответствующего республиканского закона. Подробности в сюжете Ларисы Удовенко. Когда за услугу приходится платить больше, чем привыкли, это огорчает. А дорожает, к сожалению, все регулярно. Что поделать, говорят чиновники, инфляция. Для пенсионеров этот факт как удар. Пенсии у них скромные, и каждая копейка на счету. Тяжело. И главное, что неожиданно. Потому что предупреждали бы, и чтобы мы бы об этом знали. А потом приходит, вот даже цены в магазинах, да, и все равно. Приходишь хлеб покупать, и ты уже не знаешь, зачем сейчас пойдешь. Но есть и хорошие новости. С 1 января в правительстве России ввели компенсацию взносов за капитальный ремонт для нескольких категорий граждан. Федеральным законом определены категории лиц, которым может быть предоставлена компенсация по уплате взносов на капитальный ремонт. Это у нас такие категории могут быть, как граждане, достигшие 70-80 лет и старше. Также это инвалиды первой и второй группы, дети-инвалиды и родители детей-инвалидов. Обращаю внимание на слово «компенсация», то есть это не льгота, а компенсация. То есть гражданину все равно при наличии права на получение такой компенсации ему нужно будет оплатить свой ежемесячный взнос в общем порядке, а далее обратиться в соответствующие органы, где ему будет предоставлена такая компенсация уже в денежном эквиваленте. Для инвалидов и семей с детьми-инвалидами платежи за капитальный ремонт снизятся на 50%. Такую же часть взносов государство будет возвращать и одиноким пенсионерам старше 70 лет. А вот тем, кому уже исполнилось 80, и вовсе компенсируют 100% платежа в фонд капитального ремонта. Чтобы льгота заработала в Якутии, депутаты Илтумен должны принять изменения в республиканский закон. На сегодняшний день проводится работа по определению категорий, по составлению реестра таких лиц, которым может быть предоставлена такая компенсация, а также по определению самого объема компенсации и внесения соответствующих изменений в бюджет республики. Всю предварительную работу для того, чтобы депутаты смогли принять соответствующий закон, муниципальные власти обещают закончить в первом квартале. К очередному заседанию Илтумен.